Будемо говорити з нашим наступним гостем Зевом Ханіном, професором політичних наук університету імені Бар Ілан. А він вже з нами на зв'язку. Рада вас вітати в етері громадського радіо. Вітаю вас, колеги, вітаю ваших слухачів-глядачів. Дякую, що долучилися, і дуже хочу, щоб ви розповіли якомога найсвіжішу інформацію, яка зараз як зараз почувається Ізраїль після цього ракетного удару і дронового цього рою дронів, які летів на Ізраїль. як зараз почувається суспільство чи все? Працює як і працювало, тому що вже знаю, аеропорт відкрили небо відкрили, ніби то все добре. Тому розкажіть, яка зараз ситуація? Дякую. Я продовжу Російську, якщо ваша ласка. без проблем. І дякую на самом ділі із всіх ограничений, которые були введені, ви сообщили і се, точно на тому, що аеропорт відкритий резервні, запасні аеродроми аеропорти. для Израиля запасным аэропортом является аэропорт Иорданский, Амани, как и Бенгурион для них, в случае чего. Так что, в общем, в данном случае воздушное пространство открыто. Из ограничений остались только школы. Школы сегодня не работают. Ну и есть ограничения на общественные скопления более чем тысячи человек. На всякий случай. Но по большому счету, как мы видим, система ПВО, вы об этом говорили в вашем репортаже, сработала, сработала штатно, причем на всех уровнях от э, того, так сказать, уничтожения тактических э, боеприпасов до э, стратегических э, боеприпасов, то есть э, крылатые ракеты, э, межконтинентальные баллистические ракеты и так далее, которые посылали из Ирана и иранские прокси э, из э, и, э, Ирака, э, в данном случае э, Йемена и территории Ливана, так что на всех уровнях небо было закрыто, как вы правильно сообщили, на 99 на большая часть подобных систем ракет и беспилотников этих самых шахедов. В отличие от тех, которые россияне используют иранские шахеды в Украине, это, это те системы, это те аппараты, которые обладают большим радиусом действия и несут на себе более тяжелое вооружение. Ни один из них в воздушное пространство Израиля не проник. Баллистические ракеты были уничтожены почти все, три или четыре упали на территорию Израиля. Как вы сообщили, незначительный ущерб был нанесен военной базе НАВАТИМ, она работает в обычном стандартном режиме. Самолеты поднимаются и опускаются, и выполняют свои атакующие защитные миссии. Эти самолеты F-16 и f 35 «Адир» они перехватывают много из этих боеприпасов в воздухе вне израильской территории, но и в случае необходимости наносят удар по источникам огня, по крайней мере, в Ливане это имеет место. Ну, вы сообщили о девочке. Бедуинской, так, вот, которая уточните, получила будь ласка, скорость. цю, цю інформацію, тому що різниця інформація в різних джерелах, чи є дійсно постраждали, чи постраждав цей тільки бедуинский район, чи ще щось постраждало? Можливо, ще десь прилеты були? Э, тяжел, э, тяжелое, ранение получила только эта девочка, видимо, э, потому что э, она на момент атаки иранской, она не была в защищенном помещении. Она была ранена осколком, осколком сбитой ракеты, судя по всему. Э, те там 25 или 30 человек, которые получили медицинскую помощь, они либо пострадали, э, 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 получили ушибы, э, когда передвигались вот в это самое защищенное помещение, да, э, либо это то, что называется посттравма, то есть им потребовалось выйти, с ними работают психологи. Это те, чтобы вывести их в состояние шока. Ну, вот такое бывает. Но в целом мы можем говорить о том, что все системы ПВО сработали штатно, небо Израиля закрыто, и в этом смысле, казалось бы, на этом можно было бы и остановиться, и ограничиться. Этим, но э, на, на практике мы понимаем, что возможно и дальнейшее развитие событий. Э, в чем не заинтересован Иран, понятное дело, поэтому они там 15 раз уже по всем каналам сообщили, э, что объектом их атак были исключительно военные базы. Э, гражданское население, в отличие от Хизбаллы и ХАМАСа, э, они не обстреливают гражданские массивы. Э, в, э, дальше э, понятно, что в этом крайне не заинтересованы американцы которые требуют от Израиля не разворачивать, не идти на ответные действия, то есть на атаку иранских объектов не только на территории их государств-сателлитов Сирия, Ливан, Ирак, но и тем более на территории самого Ирана. Иранцы должны были отыграть эту игру после того, как в результате атаки, приписываемой ВВС Израиля. Были ликвидированы семь командиров высокого ранга, офицеров и военных экспертов, которые были в Сирии. Передавать подобный ответ своим прокси они были не готовы. Нужно каким-то образом сохранить лицо. Но вот считается, что они лицо сохранили. Теперь позиция Вашингтона это убедить Израиль что картинка победы как раз на стороне Израиля в данном случае, это вполне устраивает нашего премьер-министра Котового. 80% израильтян считают лично ответственным за трагедию 7 октября, а теперь вот вроде как, видите, все хорошо. Тогда был системный сбой, а сейчас все работает штабно. Ну и опять-таки для американцев важно, идет избирательная кампания, чтобы Израиль, так сказать, как они считают, или вообще, они не были втянуты в новую ближневосточную войну, ибо если это будет прямое столкновение с Ираном, Американцы и союзники по НАТО остаться в стороне, как вы понимаете, не смогут, как мы понимаем. В Израиле есть разговоры о том, что ответ должен быть не, про, не оборонительный, а наступательный, проактивный. Сейчас редкий шанс, когда можно нанести удар по э, иранским ядерным объектам, потому что на 95% у Ирана уже все готово к появлению ядерного оружия. нужно только политическое решение. Э, на сегодняшний день с разных сторон они сдерживают э, американцев и их союзники, своего союзника на Ближнем Востоке, Израиль стараются сдержать. Пока что вот расклад более-менее такой, но мы не предполагаем на сегодняшний момент, что ситуация будет развиваться и дальше. Израилю немного посочувствуют, и дальше будут рассказывать о том, что они должны, израильтяне, принимать, предпринимать все усилия для того, чтобы не ухудшать гуманитарную ситуацию в секторе газа. Но Ні, мені об этом українцям розказувати. Ви самі прекрасно понімаєте, як і почому <рес> Тобто, наскільки я зрозуміла, уже є е, певне розуміння в е, такому політичному експертному колі, що радикальної відповіді Ізраїль давати не буде. Чи поки ще йдуть переговори е, з Вашингтоном? Е, і Вашингтон намагається стримати Ізраїль в цій відповіді. Ну мы живем на близком усходе, тут никогда, никогда не не, не кажи никогда. на самом да, ну на самом деле я бы дал такому варианту развития событий не более 10-15 процентов. В я думаю, что что удару не будет, что удар что что удара что удар будет, да следующий удар. Пока на этом этапе я думаю в большинстве случаев можно считать, что Израиль Эффективно отработал э, свою сторону, свою часть программы. Э, иранцы тоже могут дальше показывать горящие леса в, э, штате, э, в штате... В каком штате там у них э, по -по пожар был в Соединенных Штатах? Э, если, я не, если я не ошибаюсь, в Техасе, да? Несколько лет назад. Они это выдают за э, оконч... разгромленные горящие израильские военно-воздушные базы. Э, кто в это поверит, я не знаю, но... Им нужно, так сказать, отработать и пропагандистский ход тоже. Ну и на этом этапе, мне кажется, этим все дело и ограничится, судя по всему. Но, но опять таки нікогда, ні говорі нікоде знову ж таки, так хочу вас ще запитати, тому що в Ізраїля був час все-таки підготуватися, так і після атаки на після ліквідації генерала, Іран все ж таки да. думав і вів переговори навіть, як все це зробити правильно, і чи робити це взагалі? Що відбувалося? Як працювала служба тилу з цивільним населенням? Чи було якесь звернення, чи дійсно була перевірка там мамадів, тому що? Читала таку інформацію, чи всіх укриттів, що чи вони працюють, чи ні. От і зараз змінився якийсь стан воєнний, чи надзвичайний стан в Ізраїлі, чи в принципі все залишається як і було? Ну як себе вести в цій ситуації, говорили постійно з кожного утюга, просто кожного, на, на кожному вигляді. Відкриваєш холодильник, і тебе говорять, як себе вісців ситуацію. Головне, що основний меседж. это вести себя так, как при обычном обстреле ракетами из, э, из сектора Газы или из Ливана, э, что э, другие, другие средства, ну, те же шахеды, да, беспилотники, но вести себя нужно ровно так же, уйти в защищенное пространство, в укрепленные комнаты, которые есть ну, во всех новых домах, которые были построены после определенного периода, э, там, скажем, после 80-х годов, э, либо как минимум, ну, это, теперь это сами знаете, э, как минимум принцип двух, двух стен, да, нужно быть помещение, которое отделено от внешнего пространства, двумя стенами, как минимум, ну и, соответственно, в случае, если поступает предупреждение, то нужно идти в убежище. в случае, если оно находится на близком расстоянии, что, в общем, у нас на основных населенных пунктах Израиля все это, по большому счету, и есть. В остальном как я уже говорил, нет особых ограничений. Школы сегодня не работают, но если все будет идти, как оно идет, то завтра они уже детские дошкольные да, и школьные учебные заведения. Они будут открыты. Университеты работают, магазины работают, рестораны работают. Вот что. Я тут нахожусь в одном из туристических районов Иерусалима. Вот смотрю вокруг. Ну да, действительно, нельзя сказать, что тут полный аншлаг во всех этих туристических местах и так далее. Народ пока еще без необходимости, особенно никуда не едет, но в целом мы можем сказать, что жизнь идет э, нормально, в случае необходимости прошу э, прощения, э, на все мобильные устройства у нас тут вот поступает информация э, как нужно себя вести в зависимости от того, где ты находишься, то что пока ничего такого кардинально радикального не происходит. И додатковой мобилизации не оголошивали. Пока, насколько мы знаем, призвали дополнительные резервистов войска ПВО. Пока это, но, но, с другой стороны, призыв предполагался в конце апреля, в начале мая. И тех ребят, которых, девочек, которых вывели из сектора газа и отпустили домой, к своим бизнесам, к своим семьям, к своим детям, но предупредили, что в случае необходимости они будут призваны. Собственно, савшмоны, это призывное свидетельство, они уже получили практически сразу после того, как их отпустили с резервистской службы. Так что в этом смысле тоже ничего фундаментального, фундаментально иного не происходит. А расскажите, пожалуйста, про этот літак судного дня. Или действительно его поднимали в повітря? Что это было? Да, крыло Сиона, да. Ну, это вот тот самый самолет, о котором так много говорили. Специальный самолет для премьер-министра. То, что называется, как в США, ВВС-1, да. Ну, вот решили, что обычно израильские премьеры, израильские политики пользовались обычными рейсами «Эляль», Иногда и фрактовали да, для того, чтобы там какие-то для полетов большой команды, если премьера или президента или кого-то сопровождают большая группа. Поэтому пользовались обычно такими традиционными рейсами. И этот самолет построили, он стоил... Ну, много-много-много миллионов шекелей, э, а по большому счету, как бы, э, это вызывало общественную критику, на что, типа, там тратите деньги, кому нужны, ну, извините за термин, все эти панты, да, но потом оказалось, что, наверное, э, определенная польза она будет, э, как там в этом знаменитом фильме, да, и даже личный самолет не выделил народ, да, ну, ну что, имею право, э, народ, народ, так сказать, выделил, э, прикладного значения на какой-то период, это э, большая часть времени это не имело, вот сейчас его э, испробовали, Посмотрели, як це все работает, работает все неплохо, так що і в этом смысле э, можна сказати, що определенний ефект ситуації був з А скажіть, чи є розуміння, скільки на себе взяв взяли саме ППО, ПРО э, і э, військові льотчики саме Ізраїлю, і скільки на себе взяли э, Сполучені Штати? Тобто, скільки до вас долетіло? Ну не знаю, як у відсотковому э, можна співвідношенні це говорити, але в принципі, просто я знаю, що залізний купол би не в вся с таким бы напалмом, потому э, что и виправили другие системы ППО в, в действие. То есть сколько до Израиля, хотя бы, процентов там прилетело? Э, Железный купол – это просто предпоследний уровень э, угу. э, ПВО. Э, он отстреливает ракеты, вот эти вот самые тактические Подинокий, ракеты так. ближнего разного действия и против, э, противотанковые э, и минометные снаряды. Это не про то, то что было сейчас, да это больше про то, что происходит в Украине сейчас. И то, что называется ракеты среднего радиуса, дальнего радиуса действия, крылатые ракеты и баллистические ракеты и так далее, да, которые подлетают, подлетное время у них от двух до, 5 пяти часов на самом деле. Поэтому железный купол, а дальше и активная броня, там вот, это работает проща Давида и работает работают то, что называется стрела, да, как раз вот против таких, таких систем. До Израиля не долетели, крылатые ракеты не долетели вообще, и шахеты не долетели вообще. Они были уничтожены в воздушном пространстве за территорией Израиля. Это не только ПВО Соединенных Штатов и Великобритании, это еще и израильские военно-воздушные силы и ПВО, которые тоже, так сказать, эти ракеты, они могут лететь на сотни километров и тысячи даже в случае необходимости так что в этом смысле до территории израиля долетело мало что вот часть только только часть этих баллистических ракет и те которые долетели практически все кроме трех или четырех были сбиты в воздухе они не взорвались на территории страны так что в этом смысле все благополучно вы спрашиваете сколько израиль взял на себя В надвоздухи над Ізраїлем і в ніграніс Ізраїля, і скільки нашу союзники ну поки точно інформації немає, то очень грубим оценкам: 70 на 40. 70 ми тридцять процента. Наші союз угу. зрозуміло, просто знаєте, нам так видається, читаючи всі ці повідомлення, що Сполучені Штати максимально забезпечили, щоб наслідки оцих атак для Ізраїля були мінімальними. Друйте за Абсолютно. за цю гру слів та. Тому що я можу собі уявити, якби все це долетіло, або хоча б частина цього долетіла, і Ізраїль би горів, і якою би тоді відповідь була Ізраїлю? Мені здається, що тоді ймовірність війни з Іраном була би, ну, дуже високою. Так, несомненно, так. Кстаті каволя, на сколько то процентів? На 10-15, как я говорил, она все еще сохраняется. Угу. То есть, еще раз Это... перепитаю. вы считаете, что лишь 10% что Израиль даст какую-то радикальную ответственность? Да, но угу. так, ну, так. А, а, опять-таки, знаете, все эти прогнозы, они в нашей ситуации крайне... Ну, к ним нужно относиться осторожно. Ну, например, многие из нас были уверены, что Россия не нападет на Украину. Вот мы были абсолютно в этом уверены, потому что в этом нет смысла. Но далеко не всегда те или иные политические лидеры руководствуются здравым смыслом. Вы же понимаете. Та але це вже зовсім інша історія, як то кажуть. О, да. хочу вас ще запитати, що до півночі, яка ситуація там, тому що Ізраїль неодноразово заявляв, що якщо з Лівану хоч щось прилетить, ми одразу даємо у відповідь те саме, а то ще й більше, і починаємо якусь операцію на півночі Ізраїлю на перепрошую на півночі ну так на півночі ізраїлю на ліван. А щоб ліквідувати Хезбалу. що зараз після цієї я так, это что на территории Израиля летело с Ливану вчера ну в ночи. Да, на самом деле в Тегеране должны были сохранить лицо и ударить сами, показать, что они так сказать не подняли руки и не проглотили просто так ликвидацию своих высокопоставленных военных e, и e, предполагали, мы обсуждали они все-таки выступят сами или дадут возможность или потребуют от своих прокси, например, Хизбаллы той же, да, ответить Израилю. В результате получилось и то, и другое. Сейчас, я думаю, если что-то такое произойдет, то, возможно, подозреваю, что в израильском военно-политическом руководстве сейчас обсуждается тема, можно ли, имеет ли смысл воспользоваться ситуацией и нанести удар по Хизбалле. Надо сказать, что наши американские коллеги тоже не в восторге от этой идеи. Вероятно, разве что одним из итогов этой ситуации будет оказание дополнительного давления на Избабу, чтобы они свои вооруженные ячейки переместились с юга на за, то есть удовлетворили требования Израиля, чтобы увезти свои вооруженные подразделения на север от реки Литани. То есть восстановить ту самую зону безопасности, которая существовала в, до 2000 года, до одностороннего ухода израильских войск из Южного Ливана. Насколько это будет реализовано на этом этапе, пока еще не очень понятно из тех заявлений политиков, которые мы слышим, военные выполняют приказы, это политики у нас говорят, в том числе военные политики, министр обороны, там, ну, начальник генштаба и так далее. Так вот там есть разные мнения на этот счет. Кто-то считает воспользоваться в ситуации, чтобы усилить дипломатическое давление с помощью США, а кто-то говорит, что использовать ситуацию для того, чтобы нанести по Физбале превентивный тяжелый удар тем более, что никаких поводов не нужно. На севере идет позиционная война, территорию Израиля обстреливают. Израиль отвечает. Короче говоря, это просто вопрос, как бы это сказать, стратегическое военное, а не политическое решение, хотя и политическое тоже. Но в целом пока что точной информации на этот счет нет. Надо также иметь в виду, что и внутри Ливана есть сильное давление на Хизбалу, в отличие от Хамаса, например, который является порождением того нового народа арабского, который сформировался двухмиллионного или около двухмиллионного в секторе ГАЗ. А в Ливане есть разные интересы, разные силы. Христиане, сунниты, недалеко не все в восторге от того, что делает Хизбала, превратившая Ливан э, в своего, то что называется, ну, своего заложника, да, можно так сказать. Э, поэтому поглядев на то, что имеется в секторе газа, понятное дело, по вине агрессора, агрессор это Хамас, то представить себе ситуацию, что примерно то же самое произойдет в Бейруте, очень легко и поэтому надо сказать, что большинство, в отличие от э, жителей Газы, которые все еще в большинстве поддерживают Хамас, э, в Риване подобного не происходит. Так что здесь возможны как минимум три разных варианта. И не спрашивайте меня, сколько процентов я дам каждому. Все зависит от э, конкретного развития событий. Добро, тогда как эта атака, э, чи вплине вона на операцию в секторе Газы и на наступ на Рафах, чи витягне вона, чи э, є понимание, коли будет наступ на Рафах? Когда-то будет Рафах или Рафех, как мы его называем на иврите, правительство нужно. Ну, я не знаю, что они должны сделать и, и какие объяснения представить израильскому обществу, чтобы сказать, что операции в Рафейфе не будет. Этого вот требует подавляющее большинство израильтян, именно потому, что операции все еще нет. Доля тех, которые считают, что выборы досрочные в и, соответственно, смену правительства нужно проводить не после войны. То, что они пройдут досрочно, это понятно. Но большинство считало, что по окончанию войны пока нужно дать правительству шанс. А вот вся эта история вокруг Рафиеха, она приводит к тому, что доля тех, которые считают, что Кнессет нужно распустить прямо сейчас и уже сейчас проводить выборы, она постоянно растет. Так что я думаю, эм, отойти от в той или иной мере проведения операции в Рафиях невозможно. Ну і наостанок знову ж таки запитаю вас про амбіції Нетаньягу? Чи дійсно, от він задовольниться от такою відповіддю, такою роботою, так, системи ППО ПРО і так далі? І дійсно це для нього буде така ну сатисфакція за 7 жовтня? Це ж просто неймовірна можливість вдарити по ядерних об'єктах Ірану. І невже Нетаньяго погодиться не робити цього? С одной стороны, да, но это, он мог бы это сделать, если бы у него был высокий авторитет в стране, э, и среди союзников, в том числе прежде всего в США, ну как скажем, во времена, когда президентом был Обама. Но и тогда э, израильские ВВС были уже к этому готовы, к этой операции, как теперь мы знаем, э, и тем не менее, под американским давлением, э, правительство Израиля на это не пошло. Э, сегодня, э, при том рейтинге, который он имеет меньше 30%, Я не уверен, що сказать сказати американцям ні, они цього не хочуть. Дякую вам дуже. Дякую за ваш коментар. Що включилися трохи ясніше стало, що відбувається зараз в Ізраїлі. Зієв Ханін, професор політичних наук університету імені Бар Ілан, був з нами на зв'язку. Говорили ми про наслідки цієї іранської атаки і удару по Ізраїлю. Дякую вам дуже за включення.